пришли болельщики болели там какая-то группа была и тогда немножко болельщик другой был ну, честно ну, ну, сдержан такой спокойный люди реагировали в основном на качество игры команда создавала наша считаю, а наша задача была завершить все усилия этой команды

Я вспоминаю, я играл во Франции, значит, за сборную юношку, я забил приблизительно такой же мяч с такой же точки, значит, вот сборная э, сборной Англии, вот э, тоже за штрафной, ударом, значит, там, ближе 9. вот и поэтому, может быть, это э, это не случайность, это просто навык какой-то сформировался. следствие все-таки как проделанной какой-то работы. Это следствие того, что вот есть какая-то у тебя позиция, где она, значит, вот будем так говорить, это та позиция, с которой ты забиваешь или ты можешь забить. Значит за этой статистикой не следили, честно говоря. Значит, а потом как-то подметили журналисты, что вот есть такая статистика, что вот э, там Онищенко в первом, значит, Блохин во втором. Я думаю, какая разница? Лишь бы, значит, это приносило положительный результат для команды. Думаю, наши болельщики, они ждали значит, от нас, вот, э, будем таких... Может быть, э, э, ну, не совсем даже может быть предсказуемых подарков. Вот. И они, может быть, и в ожидании, они и скучали за этими победами. Но мы знаем прекрасно, что за история клуба Киевская Динамо», что эти победы приходили не сразу. Мы говорили о том, что уже первые шаги делали наши, говорится, значит ветераны, э -э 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 так мы их называли в свое время, do, значит, как называют, сейчас нас, вот они делали на каждом этапе, но поколение делало первые шаги для достижения этой цели. Поэтому это не только наш успех, это успех тех людей, которые постепенно подбирались к этому результату.